Всем большой привет! Сегодня будет обзор на мой новый фен для волос. Давно хотела заменить свой старый на новую модель. Искала, выбирала на маркетплейсах и нашла фен с большим количеством положительных отзывов. Модель называется Sukas Airfly P1. По обещаниям он способен высушить волосы всего за 5 минут. Начну с упаковки. Приходит фен вот в такой коробке, которая просто выше всех похвал. Открываем коробку и видим, что входит в комплектацию. Это фен. Дальше магнитная насадка концентратор, магнитная насадка диффузор, инструкция по применению и держатель для фена. Корпус выполнен из алюминиевого сплава, а обтекаемый дизайн и необычный глянец придают устойчивость к царапинам и долговечность. Еще мне показалось необычным, как фиксируются насадки. Они магнитные, и для того, чтобы их установить, вам понадобится всего лишь несколько секунд. Также у насадок можно регулировать поворот. При использовании фена с насадкой создается узкий и сильный поток воздуха с максимальным напором. Используется для точечной подачи горячего воздуха на пряди волос. А вторая, более широкая насадка диффузор с большим количеством отверстий и пальчиками. Позволяет избежать спутывания волос и просушить волосы, если они у вас довольно пышные. В ручке фена предусмотрен грубый и металлический фильтр тонкой очистки, отсеивающий пыль и волосы. На ручке корпуса фена расположены кнопки включения-выключения и выбора режима. Хочу отметить тот факт, что фен очень компактный и легкий, он весит всего лишь 394 грамма. У фена высокая скорость работы, которая достигается использованием современного бесщеточного двигателя и регулятором температуры, обеспечивая мощный воздушный поток со скоростью 70 метров. Если сравнить с обычными бытовыми фенами, то этот поток у них достигает всего лишь 18 метров в секунду. У фена Sukas Airfly P1 присутствует интеллектуальный контроль температуры через встроенный микропроцессор, позволяющий отслеживать температуру в режиме реального времени более 100 раз в секунду, поддерживая ее на уровне около 70 градусов, что обеспечивает более быструю и безопасную сушку по сравнению с обычными сушилками, температура которых может достигать 100 градусов. Все это позволяет сушить короткие волосы за 1 минуту, волосы средней длины за 3 и длинные всего за 5 минут. Также у данной модели фена присутствует технология миллионов плазм для переноса ионов от корней до кончиков, запечатывая кутикулы волос и делая их более мягкими по сравнению с обычным феном с отрицательными ионами. В фен заложено 4 режима работы: холодный воздух, теплый, горячий и волнообразная смена температуры. Также на кнопке выбора режима работы присутствует подсветка. Подача холодного воздуха — белый цвет, циклическое изменение температуры попеременно мигает желтый и белый, подача теплого воздуха мигает желтый, а подача горячего воздуха горит желтый цвет. Фен мне понравился, он идеально справляется со своей задачей, и после него волосы выглядят более гладкими и шелковистыми. У него быстрый нагрев и охлаждение, он простой в использовании и легко можно выбрать нужный режим. Данный фен превзошел все мои ожидания, однозначно к покупке рекомендую. Также можно его рассмотреть в качестве подарка. Ссылку, где я заказывала данный фен, оставлю в описании под видео. Если такие ролики нравятся, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Я желаю вам отличного дня, увидимся очень скоро. Всем пока!